Доволі успішно розпочав новий виробничий рік Миколаївський тепловозоремонтний завод. Виконується одразу кілька замовлень. І хоча керівники підприємства розповідають, що в минулі роки бувало краще, це теж погодьтеся непогано, враховуючи сьогоднішню скрутну ситуацію. Щоправда, як нам підтвердили на заводі, виконана робота зовсім не обов'язково означає вчасну її оплату. Ми зараз працюємо над заказами Полтавського Бухачматрів, Нікатера, наша Ніколаївського. Работаем завод Ильича, Мариуполь и Алчев. Сейчас у нас заказы, ребята выполняют вроде все так. Работа движется пока, наше трудное время. Цікаво, что среди замовлень, которые сегодня выполняет завод, принаймні два – от предприемства с Донбассу. Да, экономические связи работают, предприятия некоторые на Донбассе пытаются работать. Но, ну, безусловно, есть проблема, что... Работа есть, но непонятно, что с финансированием, как с финансированием. Потому что да, и там многие предприятия, они стоят там на границе. Они сегодня это предприятие с нашей стороны, завтра они сами не знают, с какой стороны они будут. Непонятная, непонятная ситуация. И вот, к сожалению, к сожалению, и проблемы и финансирования, Тем более, в принципе, поступление в основном идет еще по тем тендерам и договорам, которые были заключены в прошлом году. Вот. Даже в начале года дорабатываем. Весь прошлый год к сожалению тендеров не было. Этот год тоже все заморожено. Поэтому с ну, другой стороны, у нас есть перед этим рядом предприятий определенные обязательства, которые мы должны выполнять из договора. Договора выполнять надо. Мы это делаем, насколько наши заказчики смогут выполнять свои обязательства, пока под большим вопросом. К сожалению, практически все, практически все заказчики сегодня свои обязательства нарушают. Йдеться про майже повну відсутність плати за ремонт, і стосується це не лише підприємств з проблемних регіонів. На тепловозремонтному заводі сьогодні працюють 113 фахівців. Серед них чимало таких, хто будували підприємство 4 роки тому і залишились тут. Попали сюди з самого, фактично з самого початку, коли починали що це робити. діляти. Так і залишився з починали всі цекати. самостоятельно все делали и заправдывали, монтировали. Так и остался тут. Как завод начал строиться, то буквально и я пришел сюда. Виталий, і багато інших мають суднобудівний досвід, что дозволяє виконувати широкий спектр завдань. ПТУ 5 на Черноморском, потом трошки поработали до развала. А сейчас уже здесь. А нигде не искали. В других городах, странах? Да мне не приходилось как-то. Пока в родном городе все время как-то получалось работать. Ремонт тепловоза на Никотеру. В данном случае шахта осколождения на тепловоз чмэ 3 Никотера. Тепловозы тоже все разные. Отличаются друг от друга по-любому. випадку нужно вивчати все нове. І додаткові закази делаємо, все діляємо. Що тільки одне у нас з'являється, є можливим зробити, ми об'язательно це все виконуємо. Крім замовлень за основним профілем, завод традиційно допомагає армії. Зараз буквально реставрують 10 вантажівок газ 66 Пригнали БТР на ремонт. Військові замовлення вимога часу, але боротьба з ворогами на сході України не привід для того, аби забути про реформи. Про те, що вітчизняна економіка ще жива не завдяки, а всупереч діяльності державних діячів, що основні гальмівні фактори нікуди не зникли. Основна проблема я вже не раз об там говорив проблема економіки, країни, проблема розвитку промисловості, стороны машиностроения прочее прочее это все таки как ни банально это звучит и может быть многим это уже на языке мозоль что называется но тем не менее это так это отсутствие конкуренции среди заказчиков вот. то есть другим языком это а, те самые пресловутые олигархические структуры которые фактически сегодня превратились в промышленные монополии. И так как когда-то, попомню, был период, когда экономика страны была в, нашей, в плачевном состоянии, когда не было движения финансов и работали в основном только за счет бартера, то есть какой-то период бартерные сделки они давали возможность цивилизация экономики а потом это стало очень негативно отражаться и э, финансы это фактически кровь крови экономики то есть если финансы не обращаются экономика умирает э, то есть также когда убивал экономику бартер также сегодня убивает экономику катастрофические неплатежи потому что и как это связано, в общем я говорил за олигархов, за промышленные монополии, потому что э, основные мощные промышленные, промышленность страны, это топливно-энергетический комплекс, это металлургический комплекс, э, они находятся в руках нескольких человек. Это, в принципе, экономический абсурд, это экономический феодализм, когда вся энергетика страны находится под контролем, не государства, а одного какого-то конкретного человека. Это огромный процент ВВП страны. И вот эти структуры сегодня полностью заморозили какое-либо движение финансов. И безусловно, это для, для, страны, для страны крах. И я думаю, но многие сегодня это уже на себе ощущают. Кто еще не ощущает, до того, я думаю, это дойдет в достаточно скором времени. Якщо тут не буде предпринято какое то політичне рішення, то тут з економікою буде все плачевно. Якщо не продовжувати винаходити український велосипед, а спробувати застосувати відомий світовий досвід, все виглядає начебто простіше. Перше, що треба зробити, це тим структурам, які признані промисленими монополіями, сьогодні запретіть. запретить им делать длительные отсрочки платежей. Как сегодня в чем ситуация? Многие предприятия промышленные, которые выполняют заказы, выполняют подряды для этих промышленных монополий, их выполняют за свой счет. После окончания оплаты, вернее, после окончания выполненных работ... Деньги насчет от заказчика, от олигархов не поступают. Они заключают договора со срочкой там, на два месяца, на три месяца. Проходит два месяца, три месяца, а денег опять нет. И эти, наши, наша промышленность таким образом ну, просто не выдерживает недостаточно оборотных средств. И они просто вынуждены закрываться, сокращают людей. При этом налоговые обязательства выдерживать надо перед государством. А опять же этим, скажем, олигархам или промышленной монополией, как угодно их называют, им без разницы. Да? Сегодня закрылся один завод, осталось там 200 человек без работы, им все равно, они на таких же условиях, фактически без оплат, опять объявляют тендер на новые заказы, и тот, кто еще, скажем, остался на плаву, предлагают им работать. И опять берут, делают, оплат а нет, еще один завод закрывается. И пользуясь тем, что их всего там таких 3-4 структуры, и они просто таким образом уничтожают всю остальную страну. Миллиардерам абсолютно байдуже. Працюватиме их конкретное предприятие, например, Черноморский суднобудивный завод або Океан, чи стоятиме без работы и зарплаты 5, 10, 20 лет. Ці люди оперують іншими категоріями: мільярд туди, мільярд сюди. За день на біржі, перепродаючи активи, вони можуть заробити більше ніж за рік продуктивної роботи суднобудівного заводу. І якщо виробничі фінансові ресурси країни жорстко структуровані та поділені між кількома основними гравцями, решта населення, в тому числі підприємці, можуть лише копирсатися в нижньому, не надто родючому економічному шарі. Потому что мы все привыкли к тому, что конкуренция должна быть среди тех, кто предоставляет товар либо услуги. Мы все уже научились и поняли, что когда приходишь на рынок, либо в магазин, да, ты хочешь, чтобы было много, много продавцов, да, чтобы можно было попробовать колбасу или хлеб. хлебу одного производителя, у второго, у третьего у четвертого. и четвертого. Именно это, безусловно, развивает рынок и заставляет предоставлять более качественные товары и услуги. Но при этом, если среди заказчика уже нет конкуренции, то мы приходим к рабовладельческому строю, к феодализму. Потому что среди тех, кто приходит на рынок покупать, тоже не должно быть одного покупателя. Так же как должно быть много продавцов, так должно быть и много покупателей. Потому что если мы имеем 10 продавцов, покупатель только один то рано или поздно эти 10 продавцов, они не смогут работать, они обанкротятся, они, они уйдут с рынка. И придет к тому, что вот есть один покупатель и есть один продавец, все. А когда есть конкуренция и с одной стороны, и с другой стороны, только это является двигателем экономики, только это способствует развитию пока к сожалению не так и стосуется абсолютно всех спилгромадян. тут все ждет по цепочке все мы находимся в диалектической связи между собой тут не, не бывает что там хорошо там плохо потому что это один организм тут что говорить есть зачастую какие-то экономические процессы на другом в конце земного шара сказываются на нас, а что уж говорить об одной стране, а тем более, когда даже бабушка, которая торгует семочками, она зависит от того, как хорошо работают крупные заводы. Потому что если на заводах есть заказы, если люди получают там зарплаты, то значит есть кому прийти и купить эти семечки. Поэтому тут безусловно оно на всех уровнях, кто просто кто-то чувствует это чуть-чуть раньше, кто-то чуть-чуть позже, кто-то сильнее чувствует, кто-то меньше, но я думаю тут в обществе на, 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 всех, на всех этапах и каждый, каждый из нас все равно это чувствует в той или иной мере на себе. Приклады обмежения влады олигархов у свете есть. Что касается России, это, наверное, история отдельная. Там борьба с олигархами заключалась в том, чтобы олигарх остался один, а вот и все. Вот, поэтому тут не, не совсем эта борьба с олигархами. Если говорить о Сингапуре, например, ну там тоже немножко не такая ситуация, потому что страна без коррупции, но страна опять же является, в принципе, одного человека. Примеры самый яркий. Самый яркий пример. Есть компания Microsoft, всем известно. А есть Билл Гейтс, самый богатый человек планеты. При этом он свою компанию создал только благодаря своему умению, своей голове. Он не проснулся вдруг утром владельцем какого-то комбината, владельцем какого-то горно-обогатительного разреза. Да, он создавал э, свой бизнес, свою империю по крупицам. Но в определенный момент, когда компания Microsoft э, стала угрожать развитию всей отрасли, благодаря mm -hmm. тому, что действительно сильно бур, очень бурное развитие, они практически поглотили всех своих конкурентов. Было принято антимонопольным комитетом США решение удробления этой корпорации. Хотя, казалось бы, человек это создал сам. Ни у кого ничего не украл, ни у кого ничего не брал. Но та империя стала угрожать развитию отрасли. Э, компанию подробили. Да, при этом э, особо ни, ни у кого ничего не отнимали, там не было никаких революций экономических. Но Билл Гейтс также и остался после этого самым богатым человеком планеты. Но при этом отрасль получила возможность дальнейшего развития и совершенствования. Вот, пожалуй, самый типичный яркий пример. А остальное можно все, что приводить там э, примеры Китая, хотя там все совершенно по-другому, да, там коммунистическая идеология, да, но там Дэн Сяопин умудрился все-таки дать э, толчок и провести очень хорошие экономические реформы, и вот у нас есть, есть пример. Сьогоднішнього розвитку Китаю. Можна говорити про інших то есть приміра достатньо. Але є одне дуже важливе, але піти на такі непопулярні у вищих фінансово-економічних колах кроки можуть лише керівники держави. Без їх вольового рішення нічого змінюватись не буде.